Выливаем поддон. Сначала мы вылили бортик, выждали 3-4 часа, чтобы он уселся. И сейчас снимаем внутреннюю часть, ставим здесь маяки и заливаем уклон. Тем самым мы соединяем две этих основы, то есть бортик с основным поддоном будет единым целым. Маяки для того, чтобы быстро высыхали, ставлю на горячий клей, на клинья. Поддон мы залили, бортик и основная масса поддона единым контуром залита. Ждем 3-4 дня, высыхает и доделаем гидроизоляцию с лентой по периметру. После укладываем плитку.